Я давно уже заметил, друзья мои, что на канал New Rush World идет атака. Это заметно было по многим признакам. Ну, начнем с комментариев, с угрозами, с угрозы, которые поступают на электронную почту, в личку. Это все было. Я уже сказал, раньше говорил, что на подобное я внимания не обращаю никакого от слова совсем. Затем наступил второй этап атаки, когда ролик или стрим еще не успел разместиться, как на него тут же кидали жалобу и шла блокировка монетизации. К чему я это говорю? К тому, что уважаемые, точнее малоуважаемые господа ненавистники канала и желающие заткнуть рот независимой прессе перешли уже, так сказать, к следующему этапу атаки, которая была сегодня, и была она достаточно забавная. Но обо всем по порядку. Сегодня утром, приблизительно в половине 10 утра, по местному времени, в квартиру постучали. Точнее, позвонили. Прибыл целый майор НКВД, ой, извините, досадная оговорка, очень досадная, центра все представился, все честь по чести. Ну, я приглашаю его в комнату, дабы выяснить, в чем дело. Дело в следующем. Оказывается, один гражданин, имя которого мне названо не было, по крайней мере, пока не было, пока не начато, дело не передано в Следственный комитет, пока идет только доследственная проверка, накатал на меня заявление в полицию о том, что 3 моих ролика, они якобы жутко оскорбляют русских людей. Ну, то есть там вообще там такое оскорбление, ну, что даже кушать не могу. Вы наверняка зададите вопрос: Юра, а какие ролики ты разместил, которые всех нас жутко, страшно и ужасно и кошмарно оскорбляют? Рассказываю, у меня нет от вас секретов. Первый ролик, на который господа оскорбляди... Ой, извините, досадная оговорка, очень досадная, я больше не буду. Оскорбленцы, они жутко обиделись. Был выпущен 27 марта текущего года, то есть менее 1,5 месяцев назад, и назывался он «Сергей Мавроди как национальная идея». Ссылка дана в описании. Значит, этот ролик был эпитафия, по сути дела, на смерть Сергея Пантелеевича Мавроди, который скончался, и это была попытка в юмористическом тоне оценить величину и масштаб личности Сергея Пантелеевича, а также провести некие параллели с чаяниями соотечественников. Честно говоря, как заявил мне сам господин майор, они сами ржали, когда смотрели этот ролик, и ничего там особенного не дошли. Но закон есть закон, надо проверять. Это безусловно. Тут я власть полностью поддерживаю. Проверьте. Второй ролик, который был также размещен 27 марта и также жутко обидел всех этих оскорбленцев. Назывался «Новейшее российское оружие, не имеющее аналогов». В этом ролике, также в юмористическом ключе, был проведен несложный анализ репортажа, который был, напомню, показан по телеканалу «Россия-24», и в котором говорилось о совершенно новейшем, не имеющем в мире аналогов, боевом лазере, который уже, как нам телевидение рассказало, а у нас зря не говорят, у нас же самое честное телевидение в мире. Ну, о чем разговор? Ну, понятное дело. Он уже в войска поступил. Правда, некоторые издания
В частности, израильское издание «Девятый канал», радио «Свобода», они обратили внимание, что демонстрируемое на телеканале «Россия-24» изделие, оно состоит из труб, используемых из печных труб, и одной канализационной трубы. Из чего ваш покорный слуга сделал вывод, что, видимо, этот боевой лазер кидается какашками. И также ваш покорный слуга в этом ролике со всем уважением обратился с просьбой, с нижайшей, подчеркиваю, просьбой, к верховному главнокомандующему больше никогда не показывать нашим самым страшным врагам это жутчайшее и новейшее боевое оружие, чтобы они со смеху не померли. А то ведь мы же, россияне, люди человеколюбивые. И не можем допустить массового падежа, в смысле гибели. Падеж, что у скота наблюдается. Массовой гибели людей. И это будет невольно по нашей вине, а это очень нехорошо, а то же мы, россияне, добрые люди. Вот этот ролик господин жалобщик также счел для себя страшно оскорбительным. Третий репортаж, размещенный 2 днями раньше, 25 марта, он назывался «Об инфантилизме россиян», в котором ваш покорный слуга анализировал причины этого явления, о том, что это за явление, как оно проявляется, ну и так далее и тому подобное. Таким образом, мне пришлось на протяжении определенного времени давать объяснения по поводу вот подобного рода вещей. Самое забавное в этом во всем то, что, как я уже сказал ранее, на эти ролики кидались страйки, YouTube их проверил и вскоре выяснил, что ничего в них нет крамольного, ничего в них нет криминального, никто там не оскорбляется. Это просто в первых 2 случаях юмор и сарказм, во втором случае это просто рассуждение за жизнь. Ну, таким образом, забегая немножко вперед, теперь мы ждем, что скажет наша самая честная в мире российская экспертиза, и тогда уже будет ясно, есть в этом какое-то оскорбление или нет в этом никакого оскорбления. Но вопрос-то не в этом. Вопрос в ряде моментов, которые мне бы сейчас с вами хотелось бы обсудить. Итак, друзья, первое, что я хотел бы отметить. Вот как не парадоксально это прозвучит из моих уст сейчас, к полиции и к эшникам у меня в данной ситуации вот не настолько нет претензий. Они закон исполняют. И дело не в том, что этот эшник, с которым мы сегодня полдня сидели, он, так сказать, был вежлив как учитель танцев, и более того, он извинялся за то, что он занимается такой ерундой. Так вот в этом-то все и дело. Ведь давайте задумаемся, чем вынуждены заниматься господа эшники? Вот по утверждению этого майора, а я умышленно не называю его фамилии, имени и отчества, он здесь ни при чем. Проблема-то в другом. Проблема в том, что по его же словам, ну тут, как говорится, друзья, вот за что купил, за то и продаю. 90% своего рабочего времени они тратят на то, чтобы разбираться вот с подобными пописками. Вот я их по-другому назвать не могу. Только 10% опрошенных ими или изученных ими дел, они действительно имеют какую-то судебную перспективу. Там реально есть какой-то экстремизм, оскорбление, разжигание, пропаганда и бла-бла-бла-бла-бла и так далее и тому подобное. Это сатара, это сатара. Все же остальное это форменная ерунда. Так вот, первое, что я хотел сказать, это претензии господам депутатам. Это же вы, господа депутаты,
понаписали такие законы, в результате которых люди, которые реально должны, в общем-то, заниматься охраной правопорядка, защищать общество от асоциальных элементов, пресекать противоправную деятельность, они, как триперные зайцы, гоняются по городам и весям, тратят безумные деньги, а к этому мы еще вернемся, и занимаются феерической ерундой. И им это ясно, что это полная ерунда. И тому, на кого накатали жалобу, это полная ерунда. Но нет, закон есть закон, они обязаны исполнять закон. Если поступило заявление, если поступила бумажка, они обязаны ее отработать и дать гражданину ответ. Они не имеют права сказать этому гражданину, куда ему надлежит идти, а если говорить более конкретно, послать его в пешее эротическое путешествие с его безумными фантазиями. Они не имеют права это сделать. Они обязаны это отрабатывать. Резюмирую вопрос. Кто им писал такие законы? Я? Нет. Они сами для себя это написали? Нет. Может быть, вы, друзья мои, написали такие законы? Нет. Это писали вот эти слуги народа, которые изобретают законы Ярового и Озерова, законы Боярского, устраивают вот эту безумную вакханалию с телеграммом. Это, как говорится, отдельная песня, не будем на этом долго заострять внимание. Но это все форменное безумие, причем, как я уже говорил, закончится оно полным поражением Роскомнадзора и очередным выставлением нашей страны на посмешище, на всемирное посмешище. Так это вы, господа депутаты, пишете такие законы. Это вы все устраиваете. Это вы первооснова и первопричина вот этого вот юридического безумия, а если точнее быть, процедурного идиотизма, который отвлекает людей от реальных дел, от реальной работы. Ведь понимаете, в чем дело? Любой здравомыслящий человек, он, встретившись с неадекватом, на просторах всемирной паутины, всякое бывает, как он поступит? Он его либо забанит, и все, из глаз долой, из сердца вон, либо в крайнем случае он пожалуется кому? Руководству социальной сети. Администрации, в смысле. Та проверит, и если гражданин говорит нехорошее, ему аккаунт удалят. Все, на этом вопрос будет закрыт. Но нет ведь. Именно с легкой руки наших господ депутатов получается вот это. Вы вывели эту проблему, которая не стоит выеденного яйца, вы эту проблему ею загрузили своих же собственных правоохранителей. И уверяю вас, а отдуваться будут они. Они и никто другой. Второй вопрос. А давайте спросим сами себя. Попытаемся себе ответить на элементарный вопрос. А кто заводит вот этих неадекватов? Кто породил тех неадекватов, которые пишут жалобу на то, что человек идет в рубашке, на которой желтый и голубой цвета, он пишет на него жалобы, что тайный поклонник Степана Бандеры. Или у человека там на футболке американский флаг, он тут же пишет, что тот американский шпион. Кто довел людей вот до этого скотского состояния? Кто поощряет вот это? Господа пропагандисты с центральных телеканалов. Это вы довели общество до такого состояния, что люди уже ищут шпионов и предателей у себя под кроватью. Это вы заводите людей. Это вы, это с вашей легкой руки правоохранителей заваливают вот этой безумной бредятиной. Да, я только что сказал, что депутаты, они написали такие законы. Но это, если говорить математическим языком, это условие необходимое, но недостаточное. А достаточное условие
Это вы, господа пропагандисты. Это вы, Соловьевы, Киселевы, Шейнины и так далее, не несть вам числа. Это с ваших экранов льется ненависть ко всем. Это вы подогреваете шпиономанию. Это вы заводите людей и заставляете их вот заниматься этим оскорбленчеством. Чуть не сказал грубее. Это ваших рук дело. Так вот, потом не удивляйтесь, господа пропагандисты, что вместо того, чтобы ловить жулика, который, к примеру, в темном переулке у вашей супруги отберет сумочку, или у вас в темном переулке отнимет мобилу или бумажник, или угонит вашу машину, я вам этого не желаю, не подумайте дурного. Но я в качестве примера это привел. Так вот, у правоохранительных органов просто сил на это не хватит. Они другим заняты. Но они заняты той проблемой, которую вы тщательно подогреваете, потому что это вы катализатор этой проблемы. И никто, кроме вас, можно одно сказать, перефразируя известный девиз. Третье, что я считаю важным подчеркнуть. Вот те господа оскорбленцы, которые оскорбляются на то мнение, которое противоречит их собственному. Хотя, когда я говорю о вашем мнении, здесь надо поставить кавычки, потому что я далеко не убежден, что это ваше мнение. Вы просто повторяете пропагандистские экзерсисы. Смотри, вопрос номер 2. Но в сторону дискуссии. Вопрос-то состоит в том, что интересно получается. Разбитые дороги вас не оскорбляют. Свалки, выхлопами которых вы дышите, вас не оскорбляют. Ужасное медицинское обслуживание и нищие пенсии стариков вас не оскорбляют. В отношении последнего я настоятельно рекомендую просто пересмотреть опросы, которые проводили Саша Стрыгин и Саша Глущенко на улицах Саратова. Вы там увидите много интересного. И вопли пенсионеров, которые жалуются на свои нищенские пенсии. Вас это тоже не оскорбляет. Вас ведь оскорбляет что? Ваше собственное отражение. Ведь поймите, вы сейчас обижаетесь не на канал Ньюашвот. Вы не на меня обижаетесь. Вы же на себя обижаетесь. Вы на себя пишете доносы, потому что ваше поведение – это поведение прыщавой девицы, которая, посмотрев в зеркало и увидев прыщи, она не находит ничего лучшего, как расколошматить зеркало вдребезги. Только потому, что ей не понравилось отражение. Но проблема-то вся в том, что даже расколошматив зеркало в лице канала Ньюашвот, вы от этих прыщей, раз уж мы употребили подобную терминологию и взяли за основу этот чисто гипотетический, конечно, чисто гипотетический, никаких намеков, никаких. Вот этот пример, вы же, по сути, от самой проблемы не избавляйтесь. Мы зеркало. Мы просто показываем вам и рассказываем, как оно есть. А у вас, господа оскорбленцы, у вас аргументов не хватает. Кроме мелких пакостей против того, чтобы выпускать какие-то дебильные ролики, кроме того, что с упорством, я не знаю, просто достойным лучшего применения, кидать на каждый новый ролик страйк для того, чтобы просто затормозить на канале монетизацию. И теперь вот поняв, что мы не то что не отвечали на эти выпады, мы вообще на них внимания не обращали. Ну, по принципу собака лает, караван идет.
Но теперь, да, теперь мы вынуждены обратить на это внимание, и ваш покорный слуга вынужден обратить на это внимание, потому что, ну как, ну я обязан давать объяснения, я такой же, я тоже законопослушный человек и обязан объясниться. Вот и все. Да, вы отнимаете у меня время, это есть. Но вы что думаете, что от этого ваше отражение станет другим? Оно не станет другим. Никуда эти прыщи, как говорится, не денутся, а останутся с вами. Так что это не на меня вы ябеду в полицию накатали, а на себя. И, наконец, четвертое. С недавних пор неугодные каналы, неугодные ролики активно атакуются кремлеботами, на них накручиваются дизлайки, скручиваются просмотры и так далее. И это делают не только патриотически отбитые граждане, а это делают за вполне осязаемые гонорары люди за свою зарплату. Но с этих же пор вот сам факт атаки на некоторые каналы или на ролики, это стало вроде мерила того, что ты начинаешь понимать, раз тебя вот подобного рода публика атакует, значит, ты все делаешь правильно. Значит, ты действительно задеваешь какие-то важные вопросы, поднимаешь важные вопросы. Ты действительно вскрываешь проблемы. Значит, твоя деятельность действительно нужна. И вот тот факт, что вы, господа, оскорбленцы, оскорбляющиеся, оскорблюдующиеся или как там, неважно, вы уже начали писать вот подобного рода жалобы, причем в полицию, в правоохранительные органы, отвлекая их от реальной работы. Кстати, я об этом уже говорил, что вы вообще подумайте, чем вы конкретно занимаетесь. Но не в этом дело. Я убеждаюсь. Спасибо вам, господа, пишущиеся и оскорбляющиеся. Вы убедили меня окончательно, что действительно я поступаю правильно, я говорю правильно, и я делаю правильные вещи. И лучшего подтверждения вы мне дать просто не могли. И в заключение я хотел бы сказать вот что. Часто меня упрекают, что, Юр, вот ты все критикуешь, а ничего не предлагаешь. В общем-то, вроде-то все правильно говоришь, но это действительно мы наблюдаем то, что страна реально стоит перед проблемой коллапса правоохранительных органов из-за не совсем психически здоровых людей. Это мы очень мягко сказали. А делать-то что в этой ситуации? Что делать депутатам? Что делать пропагандистам? Что делать с правоохранителем на худой конец? Охотно сейчас расскажу. Что делать с пропагандистами, я уже говорил, повторяться не буду. А вот что делать депутатам и правоохранителям, я сейчас изложу. Вот знаете, на видеохостинге YouTube есть очень демократичная и правильная, на мой взгляд, методология. Любой человек может пожаловаться на недруга и обидчика. Пожалуйста. Твои проблемы. Мало ли что. Но там стоит предупреждение. За ложные жалобы твой канал может быть забанен. Имеется в виду канал жалобщика. К чему я это? А вот к чему. Вот такой же точно закон необходимо принимать в государстве. То есть, пожалуйста, если гражданин пишет вот ахинею,
что, например, ваш покорный слуга там враг народа и так далее и тому подобное, и что-то ему там померещилось, или я рептилоид с планеты Пандора, или еще какой-нибудь там монстр, и это не подтверждается, вот тогда данного гражданина необходимо тщательно обследовать в психическом смысле, провести его, проверку его психического здоровья. И уверяю вас, друзья мои, вот если такой закон будет принят, то, уверяю вас, правоохранители и граждане вздохнут, наконец, с облегчением. Потому что тут будет ведь как в престаринном узбекском анекдоте про Хаджун Средина. Значит, Насредин, он, значит, работал в поле. И, значит, видит, тут делянка его соседа. Он взял и оттуда начал тоже собирать. Тут сосед подходит и спрашивает: слушай, Насредин, что ты делаешь? Насредин ему говорит: а ты не обращай на меня внимания, я типа сумасшедший. Он говорит: да, а что ж тогда на своем поле не собираешь урожая, на мое не складываешь? На это ему Насредин говорит: да, я сумасшедший, но кто тебе сказал, что я дурак? Так вот, уверяю вас, вот эти вот все отбитые оскорбленцы, они вот после принятия такого законодательного акта, а необходимость в нем назрела, уверяю вас, они 100 раз подумают, прежде чем писать подобную чушь. И в качестве постскриптума я обращаюсь сейчас к своим подписчикам и зрителям. Пожалуйста, друзья, помогите с распространением этой информации. Также я обращаюсь к коллегам по цеху, к журналистам, к блогерам. Распространяйте эту информацию, придайте ее гласности. Ведь поймите, что вот эта публика, они боятся только одного. Они боятся огласки. Они боятся гласности. Вот это для них нож острый. Ведь вы думаете, по какой причине они пытаются заткнуть нам рот? Только потому, что мы придаем огласке негативные явления нашей жизни. Придаем, кстати говоря, не с целью того, чтобы ткнуть побольнее, не с целью унизить или оскорбить, а мы это делаем для того, чтобы наша страна стала лучше, избавившись от недостатков. Так вот, давайте мы сделаем нашу страну лучше. А лучше это означает, что в нашей стране можно будет свободно говорить правду, не опасаясь того, что завтра какой-нибудь сумасшедший на тебя напишет заявление в полицию, обвинив в совершеннейшей ерунде. А по сути, давайте назовем вещи своими именами, оклеветав тебя. Так вот, давайте мы не будем молчать. Не молчите, друзья мои.